Вот это я держу кусочек кальциум-силиката, который мы вырезали в коробе технологическом для того, чтобы у нас воздух выходил. И я вам скажу, что температура, вот у нас топка поработала час после этого отверстия, температура довольно высокая на кальциум-силикате, но он сильно теплый, градусов, наверное, 50 на ощупь. И самое теплое место у нас на коробе — это вот здесь вот я трогаю рукой над самой топкой. Здесь у нас кальциум-силикат холодный, комнатной температуры, вот здесь вот он горячий. Почему при монтаже топки утапливают? Потому что именно верх очень сильно нагревается, и если топку не утопить, а сделать за подлицо, то вся ваша красивая отделка очень быстро придет в негодность, будет раскаляться, особенно если это камень, а штукатурка будет трескаться. Поэтому топки при монтаже всегда немножечко утапливают внутрь, чтобы создать защиту корпуса от чрезмерного нагревания. Вот здесь вот самое горячее место, вот здесь уже прохладно, вот здесь уже комнатная температура.